Я сейчас нахожусь на набережной реки Фонтанки. Откуда она взяла свое название? Изначально она называлась просто Безымянный Юрик. Еще одно название у нее было – Голодуша. Это была маленькая болотная речка, когда она начала что-то значить для города Санкт-Петербурга. Когда для летнего сада, вот он находится там подальше, для фонтанов понадобилась вода. Но сначала для этого был вырыт Лиговский канал. Но воды там оказалось недостаточно. И тогда стали брать из тогда фонтанной реки воду с помощью паровой машины. И чуть позже она из фонтанной реки уже стала называться река Фонтанка.